Добрый день. Я директор ресурсов Ресурса Торговский Сергей Владимирович. Прошу вас, как человека, как предпринимателя, который находится в данном магазине, получить входящее Я не знаю, кто здесь является арендатором, потому что у меня доброго аренды нет. Я прошу вас получить это письмо. Дайте мне ручку, пожалуйста. Я ничего не Вы отказываетесь принимать вот это письмо, да? Я ставлю вас, у звісно, що я це ділаю на відеокамеру, при свидетелях, в частності. Ставлю вас до відомого. Шановне підприємство, адміністрація ринку Європейська вимагає від вас на найкоротший термін відновити перестінок між магазинами 1 та 2 згідно технічної документації, введення в експлуатацію ринку. Прохання до вас з'явитись в адміністрацію ринка з документами, підтверджуючи дозвіл на знос перестінку між магазинами 1 та 2 та приділити договір, підтверджуючи право оренди на дані торговельні місця. С повагой, директор. Будь ласка. термин, я прошу вас трехдневный термин, э -э -э до среды. То, кто сейчас у нас 10 -е. до 15 числа вы должны, ваши представники, я не знаю, кто здесь является арендарем, потому что договора аренды нет. нет. Дякую. Я Дозвел, я так понял, у вас неоднократно здесь была противопожарная система, по-моему, что-то горела, да? да? Бывало, у вас такое. То есть, ну, вы сами понимаете, прекрасно, что неоднократно здесь были пожарные уже такие экстренные случаи. Вы с этим согласны, вы все это видели. На данный момент я вижу, какие провода здесь, как у вас торчат. Я вижу это, я переживаю за сохранность. А -а -а. давайте пересмотрим все наши отношения, если они Я, я просто хочу узнать, кто властный и на каком основании убрали перестенок. если нет, я еще хочу, если перестенок должен здесь находиться, он должен здесь находиться. Если его нет, у меня в техничной документации пока что здесь должен быть перестенок. Нет техничной документации. Нет у администрации, с администрацией рынка. Давайте будем садиться за стол переговоров. По-иншему не будет. Дякую.